Отрывки из книги «Татар Рухы. Татарский дух». Очередной выпуск. Предыдущие выпуски смотри в плейлисте. Ссылка в описании. Выпуск 4. Утеки и рысты. Да, дорогой читатель, пришло время раскрыть сундук, где хранятся самые сокровенные тайны, и сообщить, что кульбашский ахун Исмаил и иябашский Ишан Ахмади приходились родственниками Хатыбу Миргазизу. Исмаил по мужской линии, а Ахмади по женской. Ахун Исмаил и Ишан Ахмади принадлежали к двум знатным богословским династиям, прибывшим за Казани из древних булгарских земель Акма-Елга и Карак-Садак. Они относились как раз к тем династиям, которые нас интересуют, то есть к утегам и рыстам. Потомки рыстов заняли в Заказании такие стратегические позиции, как Мамдель, Дубьяз, Ойбаш, Бараза и Ябаш. Отпрыски же утеков обосновались в аулах Юртыш, Кудаш, Хаваль, Алат, Кульбаш. Чаще всего выходцы именно этих двух именитых родов становились казыями и муфтиями Оренбургского Магометанского духовного собрания ОМДС. Уразлы после смерти знаменитого ученого ахуна Фатхулы аль-Казаклары тоже около века имамами и хатыбами служили утеги. Или правильно будет сказать утакляр. Сначала Наджмиддин, потом сын его Маджиддин и, наконец, внук Миргазиз, чья судьба решалась на сегодняшнем меджлисе. Впрочем, решалась судьба не только конкретно Моллы Миргазиза, но решалось и то, будет ли династия утегов и в дальнейшем играть ведущую роль в одном из богословских центров Заказания, в большом и зажиточном ауле Уразлы-Казаклар. Положение обострялось тем, что 32 года назад утеги уже потеряли свое влияние во второй махалле, когда меджлис избрал там нового хатыба. Похоже, ситуация повторялась. А между тем Хабир вошел в раж и украшал свою пламенную проповедь эффективной концовкой, 250-м аятом суры Аль-Бакара, выражавшим мольбу к Аллаху и просьбу защитить муминов от неверующих воинов Джалута. Чтобы возникла нужная ассоциация, поясним. В библейской традиции Джалут – это Голиаф. Раббана Африк алайна сабрау я сабит агдамана янсурна аляль кауфаль каферин. Бамимгуй! Властно прервал проповедь зычный голос ахуна Исмаила. Ишан Ахмади, понимающе хмыкнул, а все остальные мумины, включая имама Хабира, застыли в недоумении. «Бамимгуй, говори с буквой «М», — повторил ахун. «Надо говорить «Каумиль», а не «Каоль», как ты сказал, уважаемый имам. Ты пропустил букву «М». До Хабира, а потом и до других муслимов стало доходить, что словосочетание «аляль каумиль кафирин» неверующие люди была допущена ошибка, пропущен слог «ми», что привело к искажению смысла проповеди. Сконфуженный имам молча сошел с кафедры. Для будущего руководителя мусульманского прихода это было непростительным промахом. «Джамаат, бывают ошибки и пострашнее, да хранит нас от них Аллах», успокоил растревоженную публику Исмаил Хазрат, водружая на минбар свое крепко сбитое, еще совсем не старое, несмотря на почтенные годы, тело.
Любопытный случай, например, произошел с нашим знаменитым земляком Абду-ар-Рахимом Утыс-Эмини Ал-Булгари. Исмаил Ал-Кульбаши побывал во многих мусульманских странах, неоднократно совершал хадж в Мекку, в совершенстве владея арабским и фарси, принимал участие в богословских диспутах в Бухаре, Багдаде и других исламских центрах. Он говорил простым и живым языком, часто отклонялся от темы, допуская различные вольности, чем неизменно вызывал интерес слушателей. Однако мы не будем воспроизводить довольно пространную речь ученого Абыза, а те, кто ею заинтересовался, отошлем к примечаниям книги, которые будут размещены в ее конце. Здесь же ограничимся кратким пояснением. Наш знаменитый земляк Утыс-Эмини, будучи в Бухаре, перестал ходить в мечеть. Причем на том основании, что бухарские муэдзины неправильно выкрикивали азан. Призывая к молитве, они проглатывали эту злополучную букву «М». Надо заметить, что нравы в те годы в Бухаре были суровыми, нагонял страху многоопытный ахун. За пропуск пятничного намаза, например, вполне могли отрубить голову. Хазрат взял паузу и, лишь услышав встревоженный шепот «Астагфирулла, астагфирулла, Аллах сакласын», продолжил рассказ. Кто-то донес эмиру Бухары Шахи Мураду, что молла Утыс-Эмини не посещает джума-намаз, пятничную молитву. Правитель немедленно вызвал вероотступника к себе во дворец и строго спросил: «Почему не ходишь в мечеть?» «Не слышу азана, призыва к молитве». «Как не слышишь? Муэдзины достаточно громко объявляют о времени наступления намаза». «Эти звуки я слышу, но я принимаю их за крики ослов». Бревна новой соборной мечети, кстати, построенной на деньги старшего брата Миргазиза, казанского купца первой гильдии Нусруллы, заходили ходуном от громовых раскатов неудержимого хохота. Прихожане, забыв все хадисы и наставления о необходимости благопристойного поведения в стенах храма, забились в истеричном смехе и долго еще не могли остановиться. Дальше все пошло как по маслу. Когда муслимы немного успокоились, ахун Исмаил признал, что молла Миргазиз ввиду затянувшейся болезни не справляется с обязанностями хатыба. Да, не справляется. Более того, самоустранение от пятничного намаза есть большой грех, очень большой грех. Хотя, если, конечно, посмотреть на это с другой стороны, то тогда, возможно, это и не такой большой грех, поскольку есть в мусульманском мире такие уммы, которым при определенных условиях разрешается не проводить джума-намаз и фитр, что не противоречит шариату и ханафитскому мазхабу. При этом Хазрат сослался на фетву Ал-Бакали и еще раз напомнил об Утыс-Эмини и о причинах, побудивших достопочтенного моллу пропускать пятничные намазы. Для предупреждения таких казусов ахун Исмаил рекомендовал более тщательно изучать таджвид, правила чтения Корана. Особенно тщательно изучать таджвид он посоветовал будущему главе прихода, уважаемому мулла Хабиру.
Да, я не оговорился, Джамат. Ни я, ни многоуважаемый Ишан Ахмади. При этих словах Ишан Ахмади согласно, но как бы нехотя кивнул своей высохшей, как изюм, маленькой головкой. Ишан Ахмади не против того, чтобы Хабир занял должность хатыба, иншалла. Мы оба не против этого, подтвердил свои слова Исмаил, чем вызвал гул одобрения в мечети. Но мы считаем, продолжил Аксакал после некоторой паузы, что Муллу Гази тоже нужно оставить на службе. Его знания и опыт будут полезны общине. Пусть он помогает Хабиру в качестве второго имама. Осмелился ли кто-нибудь высказаться против этого мудрого решения? Разумеется, нет. Прихожане тут же составили приговор, в котором указывалось, что первым муллой хатыбом в первой махале Уразлы необходимо определить Хабира, а Миргазиза в связи с его болезненным состоянием утвердить в качестве второго муллы в должности имама. Исмаил Хазрат с чувством прочитал из священного Аль-Курана, как и положено после окончания столь важного меджлиса, суру Аль-Аср. А закончилось собрание муслимов трижды повторенным зикром, громким поминанием Всевышнего. Аллаху Акбар, ля илляха илля-Аллах, Аллаху Акбар, ва лилляхи хамд. Мужчины вошли в такой экстаз, что их воинственные крики были слышны даже жителям второй махалли. След татар. Справка. Казаклар Уразлино в первой половине XIX века было примерно 90 дворов, числилось около 300 душ, и стояла одна деревянная мечеть. Во второй половине XIX столетия село разрослось. Появились вторая мечеть и вторая махалля. В обычных аулах несли службу один указной мулла и муэдзин. В больших селениях было два муллы, один главный, другой помощник. Поначалу в Казаклар муэдзином числился Наджмиддин. Имя это довольно редкое. При просмотре свыше 60 татарских родословных за 500-600 лет, где тысячи имен, имя Наджмиддин встретилось не более 3 раз. Миргазиз – еще более редкое имя. Оно попалось лишь однажды, хотя был такой поэт Миргазиз. Почему Наджмиддина не поставили руководителем прихода? Ведь он происходил из знаменитой богословской династии Утека. И все его братья служили, по крайней мере, муллами, но никак не муэдзинами. А первым муллой Наджмиддин быть никак не мог, поскольку им был выдающийся ученый-теолог Ахун Фатхулла бин Сафар бин Хусаин аль-Казаклары, умер в 1852 году, создавший Казаклар собственную теологическую школу, где занимались сотни шакирдов. Похоже, наш Наджмиддин состоял у Фатхуллы Хазрата помощником, что считалось весьма почетным, несмотря на, казалось бы, невысокий, часто общественный статус муэдзина. Таким образом, мы установили, что в первой половине XIX века в Казакларской мечети было два священнослужителя – Фатхулла и Наджмиддин. Наджмиддин был как раз дедом Миргазиза.